Що з економікою. Економікою вітання. Ви слухаєте подкаст. Що з економікою. Це спільний проект, як ви вже добре знаєте. Центр економічної стратегії та вокс України, аналітичних центрів. І ми записуємо цей подкаст 24 червня, тобто ми вже менше доби, але знаємо, що Україна офіційно отримала статус кандидата до вступу в європейський союз кандидатки, якщо вже використовувати фігнітиви. Вчора відповідне рішення ухвалила європейська рада, базуючись на відповідному також рішенні європейської комісії. І зараз нам всім треба дістати нові знання щодо того, чим європейська рада відрізняється від європейської комісії. взагалі занурюватись також в європейський контекст, зважаючи на те, що всі хочемо швидше дійсно Потрапити в європейський союз не в статусі кандидата, а в статусі вже повноправного члена. І сьогодні ми будемо говорити з Іваном Міхлошем, словацьким політиком, який прийшов зі своєю країною шлях вступу до європейського союзу. Він був заступником прем'єр-міністра і міністра економіки в 98 2002 роках. Також він працював і міністром фінансів в наступних каденціях. Це був 4-6 рік. Я все звіряю з Вікіпедію. Сподіваюся, що на неї правдива інформація. Інформація в них там з цифрами не помолилася і, взагалі, наскільки там знову ж таки короткий ресерч шляху словаччини до ЄС показав, що 93-му році відписали угоду про асоціацію, яку Україна також успішно підписала, але на жаль, також шляхом майдану серйозних потрясінь і абсолютно непростим, насправді. І в 2004 році, 1 травня, країна офіційно стала членом європейського союзу поміж з дев'ятьма іншими країнами, які також тоді вступали. Це було таке велике розширення. І весь цей шлях з 1993 по 2004, ви були в різних ролях в залученні до цього процесу, як в складі урядів, так і в складі аналітичних центрів. Мені дуже це такий досвід також цікавий з точки зору ролі громадського. Суспільства і такого нагляду тому ми будемо з вами сьогодні говорити про шлях Словаччини в ЄС і які уроки корисні будуть Україні на нашому шляху, тому що статус це безумовно важлива річ, але досить символічна. Найцікавіше, звісно, почнеться, коли розпочнуться переговори про вступ. Вони ще не розпочались, це Також має бути там окреме запрошення до переговорів, і ми маємо бути також зі своєю позицією в ЄСі, своє бачення. І дуже важливо зробити е, цей процес максимально конструктивним з усіх сторін. Тому будемо про це поговорити. У мене перше питання дуже базове і загальне широке, але ви його вже сфокусуєте залежно від того. Які дійсно уроки треба б винести. Яким був цей шлях Словаччини до ЄС? Чи був він таким, як рівна дорога після великого будівництва? Чи були значні перепони? І що там ці 9 років, 11 точніше, були ну, такими ups and downs? і що це були за виклики, якщо вони були найбільші? Да, добрий день. Первое, я поздравляю с получением кандидатского статуса. Я думаю, это очень-очень важный шаг. Очень важно, что это удалось, что, что Украина получила э, с Молдавии этот, этот э, статус. Это очень важно, потому что это символ, который говорит, что э, члены Евросоюза, сегодняшние члены, у них есть воля, они хотят в будущем принять Украину как э, будущего члена Евросоюза. Когда вопрос в том, как это происходило в Словакии, если это была прямая дорога или если это было сложно, это было сложно. Это была, может быть, прямая дорога тогда в Чехии, в Польше, в Венгрии. Но в Словакии мы подписали ассоциационный договор тогда, когда они мы получили тоже статус кандидата. Но потом в 90-х годах в Словакии был очень сложный период, когда у нас было правительство Владимира Мечера, который... Потому что Евросоюз это не только о каких-то формальных э, правовых или экономических правилах, это тоже о демократии, это тоже о правах человека, это тоже о принципах и, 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 и ценностях, которые э, либерально-демократических ценностях. И В Словакии в то время, в половине 90-х годов, режим Владимира Мечера, он не додерживал эти, эти правила и эти ценности. И Словакия была выключена из переговоров. Потому что одна вещь — иметь статус, формальный статус кандидата. Другая вещь — если переговоры происходят и, и если есть прогресс в переговорах. И эти переговоры — это очень сложный процесс. Там есть 33 глав, v ktorých náda e, priňať e, aký komunitér, značiť e, e, zakonodateľné pravila Európejského sajúza i mnohé, mnohé pravil v konkrétnych oblastiach v tých 33 hlavách, e, kde náda delať progres. Značiť politické, ekonomické, institucionálne pravila тоже верховенство права очень важное там тоже борьба с коррупцией и так далее и так далее значит кандидатский статус еще не значит что уже будут переговоры о вступлении и в разных странах это, это, это может быть очень разно длинный, длинный период, во время которого это происходит. Словакии в конце удалось вступать в Евросоюз вместе с другими странами. Пишеградской четверки и Балтийскими странами с 1 мая 2004 года, но только потому, что в 1998 году пришло новое правительство, правительство, первое правительство Микулаша Дзуринды. Это была очень, очень широкая, широкая коалиция девяти политических партий. Ну, а что соединяло эти политические партии, это было то, что мы хотим достигнуть наших соседей и вступать в Евросоюз вместе с ними. Значит, с ними переговоры начались где-то в 1996 году, когда я помню правильно, но с Словакией только в 1999 году. Но потому что мы очень хотели их достигнуть, в конце мы сумели сделать все, чтобы вступать вместе и в этой первой волне расширения Евросоюза. Значит, это было очень очень интенсивное, потому что они уже переговоры вели до да, три года скорее, чем, чем, чем... Но есть и страны, которые уже имеют кандидатский статус много-много-много лет и перспектива вступления еще не значит, это еще не означает, что как долго это будет. Как долго это будет в случае Украины, это будет зависеть от многих вещей. Это будет Зависит и от того, если и когда и как война окончится, это очень, очень важно, и потом от того, если и когда Украина сделает все домашние задачи, выполнит все эти условия, и когда тоже Евросоюз, страны Евросоюза будут способны согласовать, потому что каждая страна должна согласиться с вступлением нового члена. Я тут е, зразу для наших для слухачів нагадаю, що якраз в 98-му 2002 -му році, коли почався цей процес, е, пан Мікуш був якраз міністром економіки і віце-прем'єром. Е, е, пане Іване, е, запитання таке: ви в одному з попередніх інтерв'ю говорили, що проблема України в тому, що правила тут в Україні не працюють, вони постійно змінюються. Але ця. Гнучкість і місцями не, незарегульованість вона одночасно дає е, Україні певні переваги українському бізнесу. Ну от приклад, котрий я люблю наводити, це там е, галузь біотехнологій, котра через відсутність регулювання в Україні чудово розвивалася, незважаючи на те, що мала менше доступу до фінансування до технологічних центрів ніж в багатьох країнах Європи. Е, як зрозуміло, що євроінтеграція передбачає прийом. Європейських правил гри і в економіці, і в правосудді, як Україні зробити цей перехід до європейських правил максимально безболісним, щоб не не втратити ті галузі економіки, котрі білі білі галузі економіки, котрі процвітали в тому числі через незарегульованість, і котрі треба буде зараз регулювати значно більше і глибше, да я, я думаю, що В большинстве случаев эта регуляция европейская, она полезна, она, она помогает, чтобы экономика нормально развивалась. Есть какие-то правила, как, как, какие будет надо сделать или, или внедрить, но они, я в большинстве, они не являются опасными или не являются каким-то каким-то проблемой с точки зрения экономического развития. Например, в, когда мы делали налоговую реформу, там есть какие-то правила, что, например, есть минимальная ставка э, этот эксиза на нефть и на, и на, и на табак и на, и на алкоголь. Ну, это, это когда вы, вы снизите uh, прямые налоги, повысите эти непрямые налоги, это, это экономически полезно, это помогает стране. Значит, значит, да, некоторые регуляции могут казаться так, что они, они не поддерживают бизнес, но там тоже надо, чтобы были правила, чтобы чтобы не было опасное, например, где-то потребление для людей, чтобы правила были, были безопасные для, например, для, для для рынка. Значит, надо сделать так. Вы не можете иметь э, и я не я говорю, что там нет каких-то правил over regulation. Что-то я не говорю, что там нет, не нет э, регуляции, которая мог, может быть, что она она не хорошая. в принципе, значит, что когда вы входите в какой-то какой-то клуб, в какое то соединение стран, должны их вы должны Випевнуть всі ці правила. Ну, як я сказав, я не думаю, що це плохо э, для, для України. Зразу я, э, Юлія, пробачу одне ще питання. Ви згадали про податкову систему, це якраз мій фокус в центрі економічної стратегії, податки. Я знаю, що раніше ПДВ податок на додану вартість НДС, так він був істотним джерелом корупції, в тому числі в країнах Європи? І навіть після європейської інтеграції були ще проблеми з, з, з ПДВ з зустрічними потоками, з обналом зараз їх значно менше цих проблем. Розкажіть, будь ласка, от ви власне, як людина з профільним досвідом міністра фінансів, як ви боролися з цими зловживаннями на ПДВ, і чи зможе пряме застосування європейських правил європейської податкової системи допомогти вирішити цю проблему в Україні? Є дуже різні, різні результати ефективності ПДВ, наприклад, Словакія після нашого правительства, когда пришло прийшло правительство ФІЦА, которое було дуже корумпіровано. там эффективность выбора ПДВ шла вниз. И мы были где-то вторая, самая плохая страна после Греции. Значит, членство в Евросоюзе не дадит вам, вам какое-то решение этого, этого вопроса. Что, когда мы снизили, когда мы были в правительстве, мы снизили там, мы повысили эффективность тем, что мы, мы отменили разные уровни ПДВ, и мы внедрили только один уровень это было 19 процентов без никакого все было 19 процентов у нас не было никакого другого уровня и это снизило коррупцию снизило эти э, э, какие-то негативные влияния потому что когда имеете только одну уровень потом невозможно делать какие-то ну, не может не можно сделать значит Первое, вам, вам проблемы с, с налогом на добавленную стоимость вам членство в Евросоюзе не будет, не будет решать надо, что, чтобы, они, чтобы вы это это решали. Там есть какие-то правила, которые, ну, не, они, они не обязательны. Я был, когда я был министром финансов, мы имели дискуссию в Евросоюзе много раз, много раз о том, как, как, как ситуация, в которой есть много уровней или более чем одна, один, одна уровень как это не полезно, как это не имеет смысла экономически, как это делает какой-то простор для спекуляции, для креативной бухгалтерии и так далее, и так далее. Ну, я не знаю никакую другую страну, кроме, кроме Словакии, которая сделала только один, один уровень, потому что политически это было очень сложно. И должно сказать, что когда пришло правительство ФИЦА после нас, которое было очень коррумпированное и, и Вічиськи, популістичські, вони опять внедрили і ніші, ніже уровень на деякі нікотрі продукти цікаво. Я просто хотіла сказати, що мені часом здається, що наша велика проблема податкової системи в тому, що є ну дуже багато різноманітних. Способів бути в цій податковій системі і є ну така абсолютна несправедливість, а, яку ти це дають питання не в тому, в який відсоток цієї ставки, а в тому, що воно настільки залежить від багатьох варіантів, які не гарантує тобі справедливого оподаткування. Що це важливо просно. Так є? точно так. Один з українських проблем з податкової системи у Прощенка. Ну у Прощенку ніхто не хоче відказатися від неї, І вона діла, вона, вона дуже несправедлива, вона дуже на важные дыры в этой системе. Но с этим вам Евросоюз не поможет, потому что многие-многие страны, и самые богатые страны имеют очень сложную систему, очень много ставок и так далее, и так далее. Значит, там нет какие-то правила, которые были, были мотивацией, чтобы вы сделали лучшую налоговую систему. И это будет надо, чтобы вы сделали сами без Евросоюза. А це взагалі таке дуже фундаментальне питання якогось спільного договору? Як у вас стосунки в суспільстві основані? Що ви даєте державі на яких форматах і кожна держава вирішує для себе? А в мене тоді ще питання більше про економіку і вступ? в Єс як Словаччина знаходила своє місце в економіці Євросоюзу? Чи змінилася значно до і після вступу структури економіки? Чи якщо так, то в який спосіб? Якщо там не не сильно, то там це добре чи погано? Як ви оцінюєте ну, таку вже з перспективи там того, що 12 років в Євросоюзі це вже довше ніж ви до нього йшли? Умовно можна вже подивитися на те, куди прийшли. Як ви знаходили своє місце, яке воно зараз, і чи змінилась структура значно? Да, структура изменилась значительно. И она изменилась не только потому, что членство в Евросоюзе, но тоже потому, что реформы. И прежде всего эти две правительства Микола Шадоринду, о которых я уже говорил о первом, которые было с 1998 до 2004 а потом мы продолжали в правительстве, и было второе правительство Микола Шадзуринду, с 2002-го до 2006 го Значит, мы были восемь лет в правительстве, и тогда мы в 2004-м вступали в Евросоюз, ну, тоже в 2003-м, 2004-м Словакия была означена Мировым банком самой реформной страной в мире, значит, во время второй, второго правительства Миколая мы сделали очень много реформ, и эти реформы, и когда потом Potom Slovakia, z 2002. do 2008. goda, imela samý bystrý ekonomický rast sa všetkých strán v Európe. My sme zdieľali veľmi bystrú konvergenciu, my približali k, k ekonomickom úrovni, k západným stranám, k Čechii, ktorá bola na bolej vyššom úrovni rozvítia. И сложно мне сказать, что была причина вступления в Евросоюз и что была причина этих реформ. Это работало как-то вместе, какой-то синергический эффект это создало. И, в принципе, это была главная причина, этот синергический эффект, почему мы имели самое большое вступление зарубежного капитала. И инвестиции приходили, и инвестиции, специально прямые зарубежные инвестиции, они restruktúrierovali slovackú ekonomiku. To značí, kaký by bol váš vápos, jestli izmenila sa struktúra slovackých ekonomik, sa všem izmenila. Tam po, posle komunizma v Slovaki m nevarabatovali pasažírsky automobily, posle vstúplenia v EU, posle tých reform, m, kde to už 15 лет, 10-15 лет назад были номер один в производстве, и мы сейчас тоже в Словакии номер один в производстве пассажирских автомобилей на душу населения, и это это результат прямых заграничных инвестиций, потому что вырабатывается вырабатывает Volkswagen, Kia, Hyundai, Peugeot, Citroen, Land Rover. И сейчас идут какие-то негациации о том, если будет вступать Volvo или не будет вступать Volvo в Но это не только автомобильная промышленность, это были тоже другие, другие инвестиции. И, знаете, Словакия, очень, очень помогло это вступление в Евросоюз и в то время синергический эффект за этими, с этими реформами. Эти реформы, например, нам принесли возможность тоже вступать в еврозону, потому что Словакия да, сегодня да. является только одной страной э, Вишеградской четверки, да. которая в еврозоне, потому что Польша, Чехия и Венгрия не имеют, не имеют евро. И без этих реформ это бы не было возможно, потому что не было бы возможно выполнять критерии для вступления да, в еврозону. А Первое уточняющее я правильно понимаю, что там Це гроші були європейські інвестиції в більшості своїй, чи там умовно світові, чи, чи... А, как, как ви думаєте, європейські з європейських країн? Ну Ні, не, не тільки з європейської. Кия Hyundai — то корейська інвестиція. Mm -hmm. э, у нас американські інвестиції були, у нас okay. японські інвестиції, значить, не только. Ну тоже, но ну, больші. Я думаю, що да, більшість буде європейських, але то по теж тому, що ми в Європі. Ну є це все всього міра інвестиції е, і з uh, приводу євро. Я хотіла запитати, як країна вирішила, що їй треба в єврозону? Ну тобто це цей процес в якому в 2000 Сьомом ну ви пізніше вступили в Єврозону. 2009 так. тобто, як яким це було рішення, чи не жалкуєте, особливо зважаючи на там кризу. Є дуже класна книжка «Євроборотьба ідей, яку радимо почитати нашим слухачам. Там була історія про те, як боролися між собою різні підходи до Єврозони під час кризи восьмого року, як витягувати країни, які постраждали більше, тому от ваша, ваша оцінка того, що Словаччина в Євро. в Это больше добавляет чи, чи, и обовязково? Да, взглядовый книг о том, если полезно или не полезно вступать в Евро, если много-много очень да. разно. Да, Словакия вступала в Еврозону 1 января 2009 году, но политические решения о том, что надо принять Евро и первые шаги принятия Евро были опять сделанный в втором правительстве Микулаша Дуринду в 2003 году. В 2003 году мы приняли решение, да, мы хотим вступать, мы хотим вступать э, так, э, так, так скоро, как, как будет возможно, и выполнять эти критерии. Я, я, как, как я уже сказал, выполнять критерии нам очень помогло эти реформы, потому что экономический рост был высокий, макроэкономические все эти даты были очень-очень хорошие. И потом мы уже вступили в, как, как это называется, waiting room, комната... Ожидание. Да, комнат, комнату ожидания ERM2. Мы вступали уже осенью 2005 году, значит, еще за правительство, правительство Миколаша mm -hmm. Потом в 2006 году мы потеряли власть, и пришло новое, новое, новое правительство. Но уже экономика развивалась 10 процентов был рост 10 с половиной был рост в 2007 году значит для них это уже все пошло очень очень легко и в 2009 наступали до сих пор э, большинство людей в словакии довольно евро, э, евром и я думаю тоже, что это был хороший шаг. Да, каждая, каж... э, знаете, две стороны имеет каждый. Да, медаль. И монета. и монета имеет две стороны, и да, есть и есть риск с этим связанный. Но ну, в принципе для маленькой страны, открытой страны, которая торгует с Евросоюзом, с другими странами Евросоюза, прежде всего с Германией, так сильно, как Словакия, там нет нет вопроса. Смотрите в приняли решение о вступлении, балтийские страны приняли решение о том, что хотят вступать в еврозону точно, когда был кризис в еврозоне. Значит, и напреки тому, они, они видели, что они так маленькие, что они... И когда они не были формально в еврозоне, они де-факто были в еврозоне. Значит, лучше там быть, лучше быть за столом, за которым идут переговоры, когда Як uh, я говоря міністрів фінансу, наприміні прем'єрі, о том, що буде ці верзони, які мероприятия надо прийняти, і так далі. І так далі. Пане Мікуше. Ще е, останнє запитання е, буквально сьогодні. Роман Ващук, е, напевно, його знаєте, він е, колишній посол Канади в Україні. Зараз бізнес-омбудсмен український, е, сказав, що одна з найбільших. Проблем війни, крім того, що вона забирає багато життів і знищує активи, в тому, що війна забирає також увагу адміністративного апарату, увагу політиків, увагу виконавчої влади? От в цих умовах дефіциту уваги, коли величезний ресурс іде на вирішення поточних проблем, вирішення, ну котрі викликані війною. Як ви вважаєте, яка ваша порада була б для... І для виконавчої влади, і для громадського суспільства в Україні на які речі потрібно першочергово звертати увагу, що потрібно тримати в фокусі Україні для того, щоб якнайшвидше пройти цей шлях інтеграції в Європейський Союз, не відкладаючи до е, якісь зміни до закінчення війни, а що потрібно вже зараз тримати в увазі, просувати, змінювати і. Ну, что, что ключевое? Но прежде всего надо выиграть войну. Без этого это это и прежде всего надо, чтобы и украинцы хотят, хотят бороться. Это это надо, чтобы западные страны, чтобы весь цивилизованный мир им помогал, более, чем помогает сегодня. И потом, я думаю, что Украина выиграет это, эту войну и возьмет опять под контроль свои, свои территории. Это самое главное. Без этого не будет стабильности, без этого не будет, не будет ничего. Ну, потом очень важно, что использовать эти, это время, которое такое, такое ужасное это, этой, этой войной, но использовать, может быть, на принятие тех э, решений, которые, которые было бы было бы легче, может быть, сегодня принимать. Например, самая большая проблема украинского суспильства – это коррупция и, прежде всего, судебная система. Мы знаем, какая проблема была с Конституционным судом, с другими судами, с вычищением этого, этого сектора. Я думаю, что в этой ситуации было бы, может быть, легче, потому что это чрезвычайная ситуация, использовать это единство, которое в суспильстве есть, которое сегодня между украинцами есть, и использовали это на сделание этих тяжелых шагов, которые было трудно сказать, потому, трудно сделать перед тем, потому что система боролась против этих, этих необходимых изменений и необходимых реформ. Дякую вам. Я напоминаю нашим слушателям, что сегодня мы разговаривали с Иваном Николашем, с вице-премьером. Міністром економіки, а пізніше міністром фінансів словаччини у важливий період, коли країна рухалася до Європейського союзу. З вами сьогодні, як завжди, була Юлія Мінчева, Вокс Україна і Юрій Гайдай, центр економічної стратегії. Пане Міклуша, дуже дякую вам за цю розмову. Ще раз вітаю всіх нас з цим кроком. Кроком до спільного європейського майбутнього. Слухайте наш подкаст, пишіть, задавайте запитання, пропонуйте учасників і дякую вам до побачення. Дякую, слава Україні! Героям слава що з економікою? Що з економікою на громадському радіо.